Да, такие трехфазные резетки и вылки э, разного номинала, там и 16, 25, 32 и больше ампер на 400 вольт э, морези. Они даже наполовину не выдержат своего номинала по э, потоку, потому что всегда плавлятся. Вот такая самозажимная, так сказать. Трехфазная, я думаю, скорее всего она поплавается. Сейчас мы поднимемся на старую еще. То есть старая. Угу. Вот это что оно и все. Тут не хреновый контакт. Тут просто вот тут хреновый контакт внутри. Или иногда вставляют вылку, Оно греется. Потому что потужность э, при нагрузке 10 киловатт. А максимально 15-16 киловатт. Короче, гамно. но что такие про что такие пластмассовые. Ладно, всем пока, Следующее видео.